Пакистан. В Хайбере, агентстве федерально управляемых племенных территорий, работники здравоохранения начали трехдневную прививочную кампанию против полиомиелита. Медики работают в 2 районах Хайбера, однако им не удалось добраться до 3-го района из-за угроз со стороны экстремистов. В этом году в Пакистане зарегистрированы 270 случаев полиомиелита. Пакистан входит в число 3 стран, в которых полиомиелит – одно из самых распространенных заболеваний. Пакистан. Представители национального меньшинства хинди в Карачи зажгли свечи в память жертв теракта, организованного талибами в школе для детей военнослужащих в Пешаваре. 16 декабря в ходе этого теракта вооруженные люди застрелили более 130 детей и 9 сотрудников школы. По словам талибов, это нападение явилось возмездием за военные операции Пакистана в провинции Северный Вазиристан. В столице Киргизии Бишкеке гражданские активисты собрались возле здания администрации президента, чтобы поддержать вступление Киргизии, возглавляемой Россией, в Евразийский экономический союз. Демонстранты вышли с плакатами «Россия – стратегический партнер Киргизии». 23 декабря в Москве президент Киргизии Алмазбек Атамбаев подпишет документ о вступлении страны в Евразийский экономический союз. В начале 2015 года членами этого союза станут Киргизия, Армения, Казахстан, Белоруссия и Россия. Сербия. Учителя Белграда объявили забастовку, чтобы выразить протест против запланированного снижения зарплат государственным служащим. Сербские учителя утверждают, что для них власти должны сделать исключение в рамках правительственного плана экономии. Учителя объявили однодневную забастовку после завершения безуспешных переговоров. Занятия прерваны в 1000 школ Сербии. Несколько тысяч жителей Македонии провели демонстрацию в столице страны Скопье, протестуя против запланированной налоговой реформы, которая касается внештатных и независимых работников. С 1 января внештатные работники будут облагаться тем же налогом, что и служащие, и вносить деньги в пенсионный фонд и медицинскую страховку. При этом у них не будет прав на оплаченный отпуск и больничный лист. В прошлом с внештатных работников взимали меньший налог, чем с прочих.